ябедев. Гроза неслась над старой ладогой, гроза шепталась в поле с травами, сбивала ливнем с веток яблоки налево и направо. Застигла маленький в пути автобус, и ветер небо гнул к земле, ночь бились облака возводы, а может быть, навеселее. Над полой сопкой стало дикое, непререкаемое, древнее, и молниями, полубликами прошло полями за деревней, по той дороге, где уходят сны, гроза и стая, на Волхове круги. А утром все, кто были спасены, собрали яблоки на пироги.